Мы знаем, что это большой шанс для Британии пройти дальше, и поэтому мы настраивали серьезно, и мы сами решили свои задачи, чтобы не откладывать и не ждать результатов других матчей. Чувствовал волнение, когда вышел, но в принципе... Я рад появиться на таком мероприятии и выйти на поле и забить два Я считаю, что выступление хорошее. Нам удалось избежать провалов в игре. Мы смогли команда держаться от первой минуты в матче с Бельгией да, до последней минуты в матче с Англией. Поэтому, я думаю, вполне заслуженно сейчас мы будем. Мы сильнее тех команд, с которыми мы играли, кроме французов. Да, поэтому заслуженно будем выходить во второй этап. И там уже постараемся, конечно, когда есть такой шанс еще попасть на чемпионат мира, то грех не воспользоваться, да, но тяжело будет, конечно, там сербы и литовцы, да, и сейчас говорят, скорее всего, латыши будут, ну, поэтому, ну, почему бы нет, да, нам нужно будет брать одну победу, я думаю, команда наша готова к этому. И главное, главное не, не выходить, вот как мы каждую, я же как каждую минуту мы играли, так, так нужно выходить и играть командно. Быть единым целым, поддерживать друг друга, играть за друг за друга, для друг друга, как бы. И это нам сегодня помогает выигрывать. Удар еще в матче с Бельгией получил. Вывихнул плечо еще в матче с Бельгией, поэтому каждый, да, каждую, на каждую игру эти уколы. Но ничего, это если нужно команде, как бы. Я знал, что я буду нужен этой команде, поэтому, поэтому не хотелось оставаться на лавочке, да, и как капитану смотреть со стороны. Поэтому нужно было с ребятами выходить, сражаться, биться. Слава Богу, все хорошо. Нет, мы, честно говоря, мы с ребятами договорились не читать ничего, оставаться внутри коллектива. Не читать ни хорошего, ни плохого, потому что на каждого может это по-разному сказаться. На каждого игрока кто-то немножко звездную болезнь поймает, кто-то кого-то угнетет и так далее. Поэтому мы общались внутри коллектива и старались с прессой практически не, не, не читать прессу.